Избегайте этих поддержанных автомобилей, которые, по словам покупателей, являются денежной ямой. Покупка поддержанного автомобиля может сэкономить вам деньги в краткосрочной перспективе, но ненадежный выбор может привести к тому, что дорогостоящий ремонт перевесит экономическую выгоду. Даже у некоторых из самых надежных брендов более высокого класса были проблемы с определенными модельными годами. Вот поддержанные автомобили, которые почти гарантированно окажутся денежной ямой, согласно рейтингам и отзывам. Jeep Grand Cherokee. Jeep любит рассказывать о возможностях своих автомобилей для бездорожья, но некоторым моделям вообще лучше держаться подальше от дорог. Показатели надежности компании резко упали в 2007 году, а затем повторились по той же схеме с 2011 по 2014 год и снова в 2016 году. В то время как другие годы, как правило, считаются достойными покупками, перечисленные выше годы были отмечены проблемами, в том числе с силовым модулем, который выходил из строя у многих покупателей. Если вы хотите Jeep, избегайте перечисленных модельных годов. BMW X5. Предполагалось, что BMW X5 будет увлекательной машиной для вождения. Вместо этого с 2011 по 2014 год покупатели жаловались на различные проблемы с производительностью, которые варьировались от климат-контроля до проблем с деталями двигателя и неисправных топливных систем. Модели 2011 и 2012 годов были названы худшими из всех, в то время как для 2013 и 2014 годов был предоставлен пониженный рейтинг покупок. У любого высокопроизводительного автомобиля двигатель и кузов, как правило, подвергаются нагрузкам, и поскольку проблемы возникают еще до того, как эти автомобили подвергаются нагрузкам, мы рекомендуем избегать моделей, перечисленных выше. Ford Fiesta. Ford Fiesta, скорее всего, станет вашей личной денежной ямой, если вы купите модели с 2011 по 2014 год. Фактически эта марка и модель были признаны худшими по производительности в своем сегменте. Проблемы, на устранение которых вы, скорее всего, потратите свои деньги, включают плохую трансмиссию автомобиля, слабый кузов, который быстро изнашивается, и аудиосистему, которая, как известно, выходит из строя гораздо быстрее, чем следовало бы. В целом, вам следует избегать компактных автомобилей от Ford. Вас предупредили. Ford Focus. Ford Focus был одним из самых продаваемых автомобилей в своем классе в начале 10-х годов, но любимец фанатов компании быстро впал в немилость покупателей. Модели Ford Focus с 12 по 16 года выпуска – это поддержанные автомобили, которых следует избегать. Самая большая проблема с моделями тех лет связана с дорогостоящим ремонтом коробки передач, который, несомненно, вернет вам деньги, сэкономленные при покупке поддержанного автомобиля. Это печально, потому что, как и многие покупатели и рецензенты, мы действительно любили эту модель до того, как она стала денежной ямой. Volkswagen Jetta. В 10-х годах дела у Volkswagen Jetta шли неважно. Плохие отзывы и потребительские оценки особенно сильно сказались на моделях компании с 10 по 16 год. Списка неудач с этой моделью должно быть достаточно, чтобы отпугнуть вас от покупки поддержанных автомобилей тех лет. Если вы решите купить одну из перечисленных моделей этого года выпуска, вы должны быть готовы заплатить за ремонт силового оборудования автомобиля, внутренней отделки и аудиосистемы. В системах климат-контроля этой марки и модели также были проблемы. Tesla Model X 2016. Пришлось изменить свою рейтинговую систему, чтобы учесть достижения Tesla в области безопасности и других стандартов. С учетом сказанного, Tesla Model X 2016 года выпуска имела недостатки, и потребители не боялись делиться своими проблемами в социальных сетях. Среди многих проблем, перечисленных для Tesla Model X 2016 года, были плохо спроектированные двери Falcon Wing
и несколько общих проблем с надежностью. Учитывая успехи, достигнутые Tesla за последние годы, вам лучше поискать немного более новую модель, которая соответствует обычно высоким стандартам качества компании. Audi Q7. Было довольно шокирующе видеть, что Audi Q7 завоевал популярность в 2015 году. Эта конкретная модель занимала высокие позиции в течение многих лет и, похоже, готовится к очередному замечательному выпуску. К сожалению, именно этого года на рынке подержанных автомобилей лучше избегать. Если вы все-таки нажмете на курок этого подержанного автомобиля, вы можете ожидать проблем с его тормозной системой, целостностью кузова и аудиокомпонентами. Всего 2 года спустя автомобиль снова получил высокие оценки. Если у вас есть выбор, купите модель, выпущенную до или после 2015 года. Mercedes GL. С 13 по 15 год универсальные модели Mercedes-Benz GL страдали от проблем, которые ставили в невыгодное положение обычно надежного производителя. Мы обнаружили, что стоимость этих моделей превышает $30 тысяч, что является довольно высокой ценой, учитывая вероятный ремонт. В целом, мы считаем, что модели E-класс и S-класс лучше покупать. Если вы находитесь на рынке внедорожников, обратите внимание на модели после 2015 года выпуска. Вы заплатите немного больше авансом, но надежность стоит того, чтобы избежать скрытых затрат. BMW 5 серии. Вы заплатите дополнительную плату за BMW, даже если покупаете поддержанный. По этой причине мы рекомендуем избегать моделей 2008, 11, 12 годов выпуска из линейки 5 серии. Проблемы с этими автомобилями могут стоить вам денег или потратить ваше время на отзыв. Модели 5 серии тех лет были отозваны из-за утечек топлива и проблем с остановками, которые также могли повлиять на вашу безопасность. Другие распространенные проблемы тех лет включают перебои в подаче электроэнергии из-за плохо спроектированных электрических систем. Если вы остановили свой выбор на поддержанном BMW 5 серии, поищите модель, не относящуюся к указанным годам выпуска. Audi A4. Audi A4 хорошо зарекомендовала себя в последние годы, но вплоть до последнего десятилетия автомобиль страдал от проблем, которые привели к низкому рейтингу надежности. В течение перечисленных модельных лет 2007, 2008, 2009, 2010 были выпущены отзывы по различным проблемам. Audi A4, похоже, преодолел свои проблемы с надежностью на протяжении десятых годов, за заметным исключением модели 2014 года, которая снова опустилась в рейтинге из-за различных проблем, о которых сообщали покупатели. За пределами этих модельных лет Audi A4, как правило, считается надежным автомобилем. Помните, выгодная сделка на поддержанный автомобиль стоит того только в том случае, если долгосрочные затраты не перевешивают вашу сиюминутную экономию.